Как говорят, дуракам везет. Программу проверим. Ночь с 15 на 16 декабря. Самая метель и самая уборка снега. Начинаем начальником отдела дирекции благоустройства города Дмитрием Царевым. Вот отсюда, от вокзала Рязань-2, проедем, посмотрим, что вообще происходит в ночной Рязани и почему так мало, он нам расскажет, уборочной техники днем. Так, вот мы трогаемся от второй Рязани. Сейчас куда мы поедем, все посмотрим. Поедем на Полонского, там ручники у нас работают. Поехали. Заодно посмотрим. Я сейчас, кстати, сюда ехал. Прям на Первомайке машина с песком так развернулась. КДМки, да, Да, они работают плужками, щетками, сметают наносы снега. Вот, потом это все будет обрабатываться противогололедной смесью, для того, чтобы все это дело таяло. Здесь вот у нас работает грейдер, который от бортового камня делает вал в середину для снегопогрузчика роторного, который мы видели ранее. Вот и последствия торопливости, да? Да Что? нет, у него колесо просто Йо, отскочило. колесо отвалилось, нормальный ход. В монтаже, видимо, не закрутили. Какой? Оно прям с этим отвалилось. Не, суппорт на месте. На месте супер? Да. Ну вот видим, вот мы едем. Чуть-чуть вот поближе, если мы подъедем, да, вот левее возьмем, да? Левее. То видно, как КДМ идут уступом, да? Да, идут они друг за другом, можно сказать, елочкой. Вот, первый сметает с середины, вот, следующий за ним и вплоть до бортового камня. Если бы нам не мешали припаркованные автомобили, было бы, конечно, чище Идеальный в городе. вариант. Ну вот. Хотелось бы, конечно, это самое, напомнить водителям и жителям города о том, чтобы следить в телеграм-канале, на новостные ленты. Всегда будем предупреждать там, где мы собираемся вывозить снег с улиц города Рязани. Получается, что вот привыкли мы, да, так вот, я тоже критикую, да, мы критикуем, там, вот, то, там не убрали, там не убрали. Но сами не помогаем в этой уборке, правильно, так, по большому счету? По большому счету, да. А потом уже начинаем критиковать о плохой уборке. Понятно. Сколько сейчас вообще машин, вот 35 это цифра называется, реально сколько сейчас? Сейчас 17 КДМ на линии. Не на линии, вообще сколько вот в строю, скажем так? Сегодня... Все 35? Они все нет, ну есть которые на текущем ремонте. Ну вот, на сколько реально? на... Не, я к чему спрашиваю, Дим, почему я спрашиваю? Что вот этих вопросов нет. Вот 14 работает, остальные непонятно где, как вот в новостях появилось. Ну, Расклад может такой вот? Поясню. Во-первых, не хватает водителей. Это первая причина того, что у нас все 35 КДМ сразу на линии не... Ну понятно, они У не нас могут. работают водители посменно. То есть бригада в день, бригада в ночь. Это второе. Третье. Текущий ремонт он всегда будет. Поэтому где-то 2-3 машины всегда стоят на ремонте. Но идеала не бывает в природе, что тут В говорить. природе его идеала не бывает, согласен полностью. Что касаемо обработки тротуаров. Вот сейчас мы наблюдаем на противоположной стороне работает трактор с румом. Это пескоразбрасыватель, который маленький. Он посыпает, обрабатывает тротуары противогололедной смесью. Песок с солью. Вот мне расскажи, ГАИ проверяет, да, там, говорят, вот плохо обслуживают дороги, там, что-то не тем посыпают. Как вот это определить? Плохо, неплохо, хорошо? Это какие-то... Есть... Нет, субъективные. Какие-то есть параметры, как вот плохо, Конечно, хорошо? конечно. А какие есть параметры? в городской черте есть ГОСТ. По, грубо говоря, когда идет снегопад, сколько у нас должно быть снега, точнее говоря, должно быть не более
количество снега на проезжей части, после окончания снегопада, сколько времени дается на обработку улиц города, очистка их. Это все прописано в ГОСТе. Ну, объясню так. Все, что вот ночью обрабатывается и чистится, это все видно. А когда машины едут днем, Рязань это тоже город, вот, и тоже со своими пробками. И когда машины встают, особенно на светофорах, на перекрестках, образовывается накат. И тогда его, ну, на самом деле, очень сложно удалять. Мы его обрабатываем противогололедной смесью, постоянно сыпется там свыше нормы, всегда на перекрестках свыше нормы сыпется, для того, чтобы это все растаяло. Перед лежачими полицейскими. В зонах торможения, разгона всегда образовывается накат. На прямых участках, как вот мы сейчас проехали с вами по Первомайскому проспекту, здесь накат он будет, можно сказать, незаметен, потому что в любом случае машины здесь, пусть даже с небольшой скоростью, но они постоянно движутся. Там, где машина встала, под ней образовывается накат. Вот и весь, в принципе, все, как у нас это все образовывает. Не из-за того, что не почистили дорогу и не обработали ее, а из-за того, что машины встали в пробки. Не, ну я вот сейчас смотрю, вот мы по Первомайке едем, вообще машин ничего не припарковано, да? Или их и так ночью тут и нет, этих припаркованных машин? Ну, по Первомайке там, во-первых, везде знаки стоят. Вот, это во-первых. Ну и центр города, наверное, все-таки люди понимают, что в центре города парковаться нельзя. Я имею в виду на центральной дороге. Ну вот сколько мы едем, ни одной машины нет. Нормально, все-таки, может, совесть есть у людей. Ну, может быть, она и так. Ну вот знак стоит тут, друзья. Не знаю, ну опять, а вот как вот этот вопрос? Как его вообще можно вопрос? Какой путь есть, чтобы решить эту проблему? Ну, смотрите, есть такая еще практика у нас. Мы ставим по улицам временные дорожные знаки, точнее говоря, на время ставим дорожные знаки о том, что по четным и нечетным сторонам парковаться нельзя. То бишь на улицах для того, чтобы нам их убирать своевременно, вот, ставим дорожные знаки по четным, нечетным числам. То есть вот по четным числам машина стоит, ее эвакуатор, смело мы можем звонить в ГАИ, и эвакуатор эвакуирует на штрафстоянку. Если не стоит, то эта улица, грубо говоря, по той стороне, она почистится полностью. Есть такая вот у нас еще практика. А так, конечно, ну, повторюсь, что следить за новостными лентами. В Телеграме есть группа «Городское хозяйство». Ну, подписаться на нее, там будет вся актуальная информация. Мы всегда предоставляем информацию, где планируем убирать ту или иную улицу. Где планируем, там и убирайте. Ну, я так заметил. Конечно. Не то, что нам сказали, мы убираем Гоголя, а убираем Островского. Нет, конечно. Все, что планируем, мы туда выгоняем технику, людей. Вот, и это все дело убирается. Снег. Но, опять вот говорят, вот там снег, вопрос такой. Но ведь до асфальта все равно уже не уберешь, не продерешь. Ну, я так хочу сказать, максимально, вот видели работу грейдера. Грейдер — это техника тяжелая, максимально практически до асфальта он все это дело сдирает. Все, что, грубо говоря, остается, сметается щеткой трактором. И, соответственно, потом уже посыпается противогололедной смесью, которая в процессе этот снег топит. Ну вот мы проехали, видели, да, люди тут ждут. Люди ждут самосвалы. Самосвалы, да. Самосвал. То есть самосвал загрузили, он поехал на снежную свалку разгружаться. Приедет, они тут же начинают его грузить. Насчет снежных свалок. Сколько сейчас у нас снежных свалок в каком месте? 3 снежных свалки.
Все, что, грубо говоря, с тротуаров, с остановок мы возим на Чкалово, на ЖБИ. Вот там небольшая площадка. На Хамбушева основная. И Зеленый сад нам предоставил бывший шпалопропиточный завод. Заодно посмотрим, как фонари меняют, да? Но это не меняют. Это ремонтируют. регулирует Регулируют, работу да? фонарей, да. То есть вот заодно все, и как убирают, и как фонари регулируют. Вот мы видим, пусть это центр города, да, но опять же, вот техника, вот люди, которые, и вот техника, ждем самосвал, вот уже кучу нагребли, остается только погрузить. Мы проезжаем, видим, вот сколько мы уже, ну не полгорода, ну треть проехали, ну пусть четвертая часть. Снег метет, да, дорога белая дорога, но она Чищенная. чищенная, совершенно верно. КДМки у нас не стоят вообще. Даже если КДМка поломалась, то у нас всегда есть замена в ДБГ, то есть сажают на другой автомобиль. Вот водитель, грубо говоря, у него поломалась КДМка, его тут же сажают на другой автомобиль. То есть если сейчас вот в городе 17 их штук работает, их все равно до 19 они ночью в любом случае выйдут. И Вопрос, это сколько вообще вот в ночь выходит, если брать диспетчеров, водителей, ну в общем общий суммарно, сколько людей в ночь работает одномоментно? Одномоментно очень много работают. Ну вот возьмем 19 водителей КДМ, возьмем трактора, которые у нас в ночь работают на тротуарах, которые работают с ручниками на улицах, убирают снег, это еще человек 25, плюс диспетчерский корпус с мастерами, со всеми, это еще человек 10. Ну вот, она и выходит, Ну, что около 60. около 60 человек в ночь работают. И это мы работаем именно ДБГ, но сейчас у нас же практика давным-давно, мы привлекаем еще подрядные организации к нам в помощь. Вот. Хотел про подрядные организации спросить. Вот в прошлой зимой было такое, что подрядчики, ну вроде подрядчики, а техники нет. Сейчас такого нет вот в этой зиме? Нет, мы в любом случае мы нанимаем подрядчиков, которые есть с техникой. Даже та техника, которая у подрядчиков, она тоже имеет свойство ломаться. Мы сейчас говорим, я так с вами понимаю, про грейдирование, да? Да. Был у нас такой инцидент, да, но мы не будем называть имен. Не Вот. надо. Было и такое. Вот, кстати, мы сейчас будем наблюдать с вами работу грейдера по улице Гагарина. Гагарина. Улица Гагарина. Недалеко от радиоинститута. Да, было такое, что у него есть своя техника, но ее было недостаточно, ну, соответственно, он и не смог справиться с поставленной задачей. Ну вот грейдер работает. Нет, я все смотрю. Или как тут убирать, что ли, машины. Ну вот они все стоят вроде там, да, где-то в глубине. Ну, я думаю, что... Вопрос вот такой еще все говорят. Вот, то главные дороги чистят, а не чистят второстепенные. А какое понятие главная дорога? А какое понятие второстепенная? Ну, самые главные дороги это те, которые, по которым у нас ходит общественный транспорт. Транспорт, понятно. Вот. Опять же, главные дороги те, которые у нас широкие. Я имею в виду, которые имеют 2 и более полосы движения в одну сторону. Вот. Есть дороги, которые 2 полосы имеют, ну, по одной полосе в одну и в другую сторону, но по ним идет большой транспортный поток. Это тоже все обрабатывается противогололедной смесью. Которые второстепенные дороги, это частный сектор, подъезд к школам, к детским садам, это внутриквартальные дороги. Это у нас второстепенка идет. На нее не хватает сил, да, это вот, Зачем? Мы нанимаем подрядные организации, это так называемое грейдирование дорог. Но поясню сразу, что такое грейдирование дорог. Это очистка проезжей части без вывоза снега, вал в одну и в другую сторону. Зимой она немножко уменьшается в размерах.
Вот. Но все равно мы заставляем подрядчиков более-менее держать ее в той ширине, в которой она изначально есть. Для того, чтобы транспорт разъезжался. А снег вот с этих второстепенных дорог когда будет вывозиться? Весной? Нет, он не будет вывозиться, он тает. То есть мы... Ну, я имею в виду, пока не растает, так? Да. Понятно. Кресток, и здесь, ну, по камере, наверное, мы не поймем, а вот когда едешь на машине, здесь небольшой накат. Потому что это перекресток. Торможение, разгон, остановка. Здесь вот присутствует небольшой накат. Он не критичен, он это все обработается. То есть та же КДМ-ка, которая посыпает противогололедной смесью, обрабатывает дороги. Она также притормаживает на перекрестках, трогается. И расход здесь песко-соляной смеси намного больше, чем в движении КДМ. Поэтому в любом случае это все при благоприятных погодных условиях это все растает быстро. Как вообще работает? Ну, вообще их распределяет мастер, который работает в ночь по механической уборке. Ну, собираются водители КДМ и распределяется, кто куда поедет, на какой район. У каждого есть задача. И КДМщики выполняют эту задачу. Вот. Как только, грубо говоря, там на том или ином районе более-менее стабилизировалась ситуация, эти КДМки объединяются и проходят уже колоннами. Не по 5 автомобилей, а по 7, по 8 автомобилей. Но это возможно на центральных улицах, которые у нас имеют 2 и более полосы для движения в одну сторону. А по остальным дорогам уже по 2 КДМки проходят щетками, плугами и обрабатывают противогололедной смесью. Ну вот мы практически на южном. На южном, да, мы видим вот справа от нас вал. Здесь уже техника работала сегодня. То есть мы едем в сторону нефтезавода, и по этой стороне мы видим, что здесь на обочине есть вал от недавно прошедшей техники. Так что роторный может приехать, правильно? Ну, ротор, если только маломощный, который Ну, я имею в виду, да. Вот, далеко не бросает, чтобы не засыпать тротуары и пешеходов. Правильно? Да, Островского это же улица Островского, мы по ней Ну вот едем. частный сектор слева. Ну, не скажем, что это центр города, да? Ну, это Ведь основная дорога. Но ведь специально никто не готовил, что мы тут, мы, кстати, не собирались тут ехать. Пожалуйста, почищено. Ну, Здесь КДМки здесь работали у нас. Вот, КДМки работали. Но смысл в чем? Почему еще может быть каверза какая быть? Вот сейчас они почистили, да? И к утру можешь занести, или они прям до утра вот тут будут ездить? До утра они будут ездить по всему городу. Но метет сверху хорошо. И ветер, причем с обочин, с тротуара, тоже все сметает на дорогу. КДМ у нас не останавливается. Если она не сломана, она постоянно на линии. И сколько зарплат водителю вот он по ночам работает? Средний. Ну вот смотрите, мы дали объявление, что водитель КДМ, кто устраивается к нам на работу, получает 55 тысяч рублей. Сейчас подняли еще на 5 тысяч, и будет 60. Желающих нет, да? Ну не то, что нет, да, мало, да? Ну, дай бог, чтобы они приходили к нам. Весь соцпакет. Ну вот на высоковольтной другая, да? Ситуация, вот они, машины стоят. Да, припаркованные Вы сейчас- машины вдоль дороги, у нас сузилась дорога до одной полосы. Вот мы видим, где не припаркованные машины, здесь все расчищается автогрейдерами.
И вот мы видим финт ушами. Припаркованный автомобиль. Даже грейдер его испугался. Шучу, конечно. Тем не менее. Да нет, грейдер его не испугался. Грейдер как раз таки сейчас сдает назад для того, чтобы вал ближе к зеленой зоне. То бишь это не вся ширина дороги, которую он взял. Сейчас это он будет процедуру повторять. Наглядно, да, мы видим. Вот стоит машина. И вот он вал до сюда сделал. И вот сейчас он дорогу расширяет, правильно? Да, он уже до бортового камня ее расширяет, для того, чтобы здесь сделать две полосы. А машину объедет сейчас, да? Машину объедет, к сожалению. Подвинуть мы ее не можем. Но к радости, что это одна машина, да, а не целый ряд тут стоит, как с той стороны высоковольтной. Ну, я бы не сказал, что это одна. По этой части они хоть и далеко друг от друга, но их тоже порядком находятся. Это, кстати, одна из единиц новой техники, которая пришла на баланс ДБГ, которую закупили. Вот и все. Вот он и остановился. Вот мы видим, что техника въезд-заезд внутриквартальную дорогу вал не оставляет, по возможности сразу расчищает, для того, чтобы автомобилистам было легче и заезжать, и выезжать. Ну вот на советской армии. Это не центр города. Не центр, да. Сейчас мы повернем на Новоселов, посмотрим. Мы еще там не были. Сейчас посмотрим. Ну и это метель успокоился, мне кажется, да? Да и идет метель потихонечку. Усугубляет ветер. Все, что с тротуаров, с зеленой зоны, все сметается на проезжую часть. Вот здесь вот мы видим. Видно грейдер в одно слово. Нет, да? мы тут не грейдер, тут КДМ ходили. КДМ от КДМ, да? А как определить, отличить грейдер от КДМ? Ну, я могу отличить. Ну, понятно. Ну это, наверное, самый уже окраин, да, у нас? Да, это вот у нас направо пошла восточная окружная. Сейчас вот здесь мы по круговому движению на Зубкова едем. Здесь тоже мы видим, что здесь работали КДМ со щетками. Вот мы едем по улице Зубковой. Да, снег тут немножко нападал, но дорога проездная. Она очищенная. Его еще за ночь обработают. Противогололедная смесь у нас работает и в минусовых показателях, поэтому все это дело будет меситься и растает. Так, вот мы приехали на базу, да? Да, мы сейчас находимся на базе МБУ ДБГ. Здесь у нас происходит погрузка песко-соляной смеси в КДМ. Вот мы как раз таки наблюдаем, как погрузчики загружают КДМ для обработки города. Сколько машин в сутки приблизительно? Загружаются? Да. Ну вот каждый КДМ, а у нас их на линии сейчас 17-19, вот, в среднем 5-6 машин в смену высыпают. Ну, получается 85, 90, да? Ну, примерно, да, 90 рейсов, вот они высыпают по 8-9 кубов в каждый.
Ну это уже вот не ДБГ, да? Нет, это не ДБГ, это у нас обслуживает Рязанская ДРСУ северную окружную дорогу. Вот мы тоже наблюдаем их работу. То же самое, что они идут елочкой. Ну вот интернациональный, да? Да, мы вот приехали на Московский район. Едем по улице Интернациональной. Видно, что дорога на всю ширину открыта. Ну, пока еще в снегу. Здесь планируется обработка песко-соляной смесью в ночь сегодня. В ночь сегодня везде планируется обработка песко-соляной смесью. Первым делом открыть проезжую часть. Я в плане того, что ее расширить. Ну вот фактически к Перевскому, да? Да, мы сейчас едем вот Видно, по, вот, да? по улице Молодцова. Здесь Вот. вот прям, можно сказать, перед нами проходили КДМ. Видно, да? Ну, Чистили. Вот я о чем я и говорил, что здесь сначала от снега расширяем дорогу, потом ее обрабатываем ПСС, песко-соляной смесью. вот колонна, да? 4. Колонна 4, да. Сейчас они тронутся, вот мы за ними поедем, покажем работу КДМ. Что ни на есть в натуре. Вот мы с вами наблюдаем, как работают в колонне КДМ. Как я ранее говорил, по каждому району по 4, по 5 автомобилей, то есть 4 чистят, и потом замыкающая чуть позже пойдет с песко-соляной смесью. Первое КДМ берет от середины, от оси проезжей части, последний замыкает по кромке проезжей части. Сейчас мы с вами видим, как это чистится и сметается снег с проезжей части. Идем мы на сельских строителей. Сейчас по улице Промышленной колонна пойдет. Плавно перейдет на улицу сельских строителей. Так, ну вот сейчас мы наблюдаем как раз таки работу грейдер, который у нас с улицы Высоковольтной. Высоковольтную он отработал и приехал на улицу Чкалова. Здесь вот он то же самое расширяет дорогу и сдирает накат, который образовывается на перекрестках в зоне разгона и торможения автомашин. Сейчас вот мы с вами наблюдаем легкий грейдер, который также пришел. Это пришла новая техника, одна из единиц новой техники, которая к нам пришла на базу, которую нам подарил губернатор, можно так сказать, с его легкой руки. Техника незаменима, так же как и не только на центральных улицах, но и на тех улицах, где две полосы для движения. Пройдет он везде. Техника очень хорошая. Что ж, друзья, наше трехчасовое путешествие по ночной Рязани с Дмитрием Царевым завершено. Судите сами, хорошо или плохо работает дирекция благоустройства города.